Виктория в лесу. Вот она еще. Тут я еще вижу. Зараз. Ну это мелочевка. Кислая. Кислятина. Фу, блин. Ай, бля. Фу. Фу. Кисло-кисло. Навоз тут. Грибов не вижу. Зато Виктория растет. Грибов хочу. Это я тут по делам приехал. А там обед. Вот. Решил маленько по лесочку побродить. Вот как-то так. Жалько грибов не видно. Жалько. Грибов как не было, так и нету. Ну-ка вот так пройтись. Ух ты, блин, ежик сидит. Напугал ты меня. Что смотришь? А, ежик. Ежик ни головы, ни ножек. Плохо видно. Ты там живой, еж?
Ладно, не буду тебе мешать. Пойду. Вот так вот. Не стал близко подходить, ее уже пугать. Не видно. Не видно, не видно, не видно. Ну вот. Как на экскурсию сходил. О, гриб. Поганочка, да, по-моему. Там еще. И тут еще. Бля. Тут такое же. И тут поганка. Сейчас, наверное, одни поганки. Вот как-то так решил маленько я соснять видюху. Вот сюда я. Ой, потом мне отсюда выбираться надо как-то. Вот тут еще ягодка. Что там у нас время? Сейчас времени глянуть. Вот так. 11:51. Ё-моё. Вон там церковь. Угу. Дорогой потом, наверное,